Дверь скрипит у меня, что делать? Все очень просто. Смажь. Если у тебя скрипит дверь, ее нужно смазать. Чем? Ну, либо силиконовая смазка мы используем, но ВДшка нет. Нет? Почему? Она просто чуть-чуть такая жиденькая. ВДшка, она может стечь. На коротком решает твой вопрос, а на долгом она этот вопрос не решает. Поэтому лучше густым смазочным материалом смазать петельку. И при необходимости периодически нужно делать смазку замка. То есть вот этот язычок и механизмы, которые с ним работают, вот там как раз можно ВДшкой, она точно надольше хватает, потому что там как бы закрытое пространство, и замок дольше служит.